Здравствуйте, дорогие мои, с вами снова я, Николай. Вот я решил показать вам до того, как я первый раз делаю, поэтому, может быть, будет видео как-то там неполно, я буду отрывками его вкладывать. Вот я собрал свою замечательную мясорубку. Вот, я поставил туда вот такую крупную решетку, потому что у меня будет свинина. Вот, и я уже, я говорю, как вам приготовил специи. Вот, и сейчас я буду доставать миско и будем вместе перемалывать. Всем всего самого наилучшего.